шанс, твоя судьба, твой шанс, и ты звезда. Ты с нами сцену покоришь сейчас и навсегда. Дорогие друзья, а сейчас для вас играет и поет российский актер, певец, музыкант и композитор, народный гармонист России, гармонист «Золотой десятки» Геннадия Заволокина, лауреат международных и всероссийских фестивалей и конкурсов Игорь Шипко. Ваши аплодисменты! Ни баян, ни аккордеон, ни балалайка, ни пианино, говорят, дудка. Нет, это обычная наша любимая русская гармония. И мне приятно, что ТВ-шанс обратила внимание на этот наш любимый народный национальный инструмент. Ну что, поехали? Разрешите топнуть, неужели в этом зале половицы лопнут? Тише, тише, топайте, пол провалите, ну у нас футбол подарок не удалите. Я плясал до улики, потерял каблуки, постою любуюсь, во что ж теперь обуюсь? Оглянулся назад, каблуки мои стоят, вы зачем сюда пришли? Чтоб попеть да поплясать. За столом собрались гости, хорошо у нас сидят, а хозяева трясутся, неужели все съедят? Вот сегодня вспомнили замечательного великого русского поэта Сергея Есенина. А мне хочется вспомнить еще одного великого русского поэта Николая Михайловича Рубцова. Сам он из Вологодской области, с Архангельской, но жил в Вологде. И поэтому северные песни очень много писал. Итак, зимняя песня. Ох, в Москве такой еще песни не слышали. Эй! В этой деревне огни не погашены, ты мне тоску не прав. Тихая зимняя ночь. Скромная девушка мне улыбается, сам я улыбчив и рад. Трудно и трудно, и все забывается, светлые звезды. Кто мне сказал, что в лесу метельной клок не покинул луну? Кто мне сказал, что надежды потеряны? Кто это выдумал вдруг? Кто мне сказал, потерянный, кто это выдумал друг? Эй!
Давай на всю катушку, давай гармонь, и пляскую частушку. Вы любите гармонь, а вы любите гармонь, золотую пивую России. Только кнопочки дрони запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снили. Народная слава, я в этом уверен, поэтому спасибо, Москва, спасибо, до новых встреч, ура!